Down, down. На станцию Айгир. Вот очень много народу. Вот наша группа, помахайте рукой, у кого есть возможность. Да. Перешли ЖД пути. Сейчас мы направляемся на турбазу заселяться. Вот, дорогие друзья, наши дорогие любознатели, сейчас мы повидали водопад Слезы Айгуль, пофотографировались, делали красивые фотографии на память и движемся вот обратно. Интересно, но нам нужно пообедать плотненько и пойти дальше по программе. Не переключайтесь, смотрите, будет еще интереснее. Здорово. Такая вот у нас дорога, ведущая к Айгирке, к водопаду Слезы Айгуль. Такая вот несложная дорожка. Сейчас мы идем к Борисовым печам. По маршруту здесь показывают 2 километра. Юля, Гульнас, Альвина, Оля, Роберт, Ильнур, Вера, Наташа. Все в сборе. Идем. Вот можете посмотреть, во что превратилась дорога. Такая очень грязная, скользкая. Вот, повсюду вода. Поэтому идем поверх. Здесь уже есть тропы, которые обходили другие туристы. И так спокойненько передвигаемся. Ну, в принципе, типичная лесная дорожка. Вот мы практически дошли уже до Борисовых печей. Вот уже виднеется полянка. Вот солнце. Сейчас вот чуть-чуть дойдем и покажу я вам Борисовы печи. Вот дошли мы до Борисовых печей. А? Дом Шрек. Похоже, да? Да. Ну. Его, кстати, благоустроили специально, чтобы ходили мы, говорили, вот, типа, о, какой хороший дом. Туда можно зайти внутрь, и там что-то, какие-то артефакты тоже найдете. В общем, это Борисовы печи, углежогные печи, которых раньше сжигали дерево и добывали уголь. Сейчас мы зайдем внутрь, посмотрим, как он весь порос мхом, лишайником. Такой, да? Прям очень. Баня как будто такая. Ром, ключ. Страшно. Вот. В общем, какая у нас сейчас задача? Мы решили подняться на пик Уфа. Что вот у нас есть 2 с небольшим часа. И у нас такое решение. Есть договоренность с командой.
с командой туристов, что если в течение часа мы не успеваем подняться на вершину, то, соответственно, мы возвращаемся обратно, потому что нас будет поджидать баня в уговоренное время и ужин. В общем, все окей, все отлично, движемся вперед, опьянены свежим агирским воздухом, и нам хорошо. Вот дорога здесь такая, не очень, конечно, но мы подготовленные туристы. В общем, хочу высказать свое восхищение своими ботинками. Они прям очень помогли. Вот иду по дороге, возвращаясь с Борисовых печей. Дорога очень плохая. Везде вода. Вот у практически всех ребят из команды там, у нас промокли ноги, они в кроссовках, обычных летних. Вот, я же иду в Бракс Hiking 500. Вот, не промокли. И нога себя чувствует хорошо. Вот, да, жарко. Да, я потею. Но это чисто потому, что сейчас температура заявлена не плюс 10, минус 10, как выдерживают сами ботинки, а 16 градусов. Вот Пикуфа 4,8 км. Идем дальше. Вот эти метки, они указывают направление движения. Очень четко. И никогда не заблудитесь. Вот, смотрите, какая вот дорога до Пикуфа. Это уже не шутки. Очень такая грязная, водянистая дорога. Вот, спасает то, что вот в мембране не промокает. Тьфу-тьфу. Вот, сейчас вот дойдем, чуть-чуть прогуляемся и обратно повернем. Вот, на сегодня у нас результат есть. Мы дошли до Борисовых печей. Завтра мы уже поднимемся до Айгира, встретим рассвет, потом пойдем на Пикуфа и соберем грибочки. Гульнас, что ты будешь чувствовать, когда ты будешь просыпаться завтра с утра? Адскую боль, сознавайся, давай. Так, ее не видно. Так, как будто ты горишь в адской агонии, а твои мышцы будут болеть так, как будто черти протыкали тысячами. Это говорит Наталья. Вот. И при этом у тебя будет дико болеть спина, потому что ты носишь свой толстенный рюкзак. Ага. Она уже опытный путешественник, она просто говорит по факту. Она знает. Пока верим, все хорошо. Я неделю уже отдыхаю. Она блефует. Блефует, все нормально. Каждый день Понятно. просыпаешься, ты уже какого черта. Ладно. Да. Все так. На сегодня наша прогулка будет завершена. Сейчас мы придем в лагерь, чуть-чуть передохнем. И дальше там нас ожидает баня с 7 до 9 часов. Ходим в баню, попаримся хорошенько. Вот такие дела. А вы хотите приехать к нам на Айгир и увидеть эти вершины Борисовой печи? Реклама природы. И тут 3 курицы таких сразу сторон. Все, ребят, сегодня мы идем встречать рассвет. Всем доброе утро. Пользуясь моментом, хочу передать привет маме. Кто это говорит? Вот это фонарик. Я не вижу фонарик.
Ага, ага. У нас все хорошо, Наталья. мы еще живы. Но мы не теряем Заебись, надежд. Мы все прибудем на Аир, встретим рассвет, прибудем на пик Уфа и классно отдохнем. Всем пока. Это видеоблог. Анатолий Павловна. Фух. Кончилась хорошая дорога, идем в обход. Сюда. Идем, идем. Хотел только на вершине. Да, хотел быть. Можно за бонусы, спасибо. Сколько будет доставка стоить в такую гору? Идем по вершине хребта Караташ. Мы уже видим тут, на горизонте такой красивый рассвет. Вот-вот наступит. Будет здорово. Ух! Лена. Наташа. Можно это все забрать с собой? Роберт, Гульнас. Ребята, еще раз хочу поблагодарить нашу команду. Класс. У всех охуенные ребята, девчатки. Слово команды. Счастливы. Это Вот этого я больше всего люблю. Друзья, первые лучи солнца. Этот красно-алый рассвет не спутать ни с чем. Очень красиво. Какой он быстрый. Быстрее, да. Вот он, тот самый рассвет, ради которого мы сюда все пришли. Стоило ли оно вставать в 3 утра? Стоило ли бронировать поездку за месяц, за 2-3 недели, чтобы увидеть вот эту красоту? Пишите в комментариях. И давайте поразмышляем по этому. Красота. О, блин, солнышко. Смотрите, сейчас мы находимся на Айгире. Это скалы, они называются орлиные скалы. Скалы зубы Шурале. Те же самые, вот видите? Вот это зуб. Вот это зуб. Вот это зуб. Вот это зуб. Это все зубы Шурале. Шурале это вот плохой человек, черт, вот дьявол с башкирского эпоса. Вот такие дела. В общем, продолжаем наше путешествие дальше. Смотрим, наблюдаем за красотами. Очень красиво. Одеяло как вам? Вы хотели бы укрыться вот таким одеялом? Здорово. Все, идем. Так, все, рассвет мы встретили. Сейчас мы идем увидеть качели.
в сторону уже другой локации. Вот наши ребята поднимаются. Все хорошо. Строение. Так, вот такая вот дорожка, такая вот грязючка. Но ничего страшного, мы смогем. Ну вот, в общем, прошли мы сейчас качели. Качели, осталось лишь одно название. Все там разрушено туристами практически до основания. Сейчас мы идем до другой видовой площадки, которая находится с левой стороны Айгира. Вот сейчас мы все увидим. Не переключайтесь, смотрите, по какой дороге мы идем, в чем мы идем, какие вы грязные сейчас. Вот, это обычное явление, то вот в такую пору, вот, это еще мы чисто мечтаемся. Говорит за себя, говорит. Нет, после квадроцикла грязнее. Идем до еще одной обзорной площадки. Обычно, ну, мало кто туда ходит, если честно. Вот. Но мне кажется, она интересная. То есть сам хребет Карташ, он просто... Он... Такие чудесные виды. Оказывается, что просто вау. Сейчас посмотрим, все увидим. И пойдем дальше к классической обзорной площадке, на которую ходят прям все. На очередной видовой площадке наслаждаемся видами, стоим на гвоздях, кайфуем, веселимся. Айгир, детка. Следующая площадка наша. Мы идем к ней. Давай, до скорого. Ну что, вот мы посетили Айгир. Самые великолепные, красивые обзорные площадки. Встретили рассвет. Ну что, мы счастливы, нам хорошо. Вот сейчас мы направляемся. Вот. Идем по дороге. Туда направляю. Идем по дороге в сторону пика Уфа. Вот. Пик Уфа преодолеем. И дальше уже там тоже пофоткаемся, конечно же. И спустимся на турбазу. У нас выселение сегодня до поезда. Но надо иметь в виду, что до поезда нам нужно еще хорошо пообедать. А повар, наша замечательная Алла, готовит вкусный обед и ждет нас 4 часа. Поэтому у нас время ограничено. Все впереди и все супер. Ваху! У нас Роберт. Все, идем вперед. Идем вперед, покорять, восходить на следующую вершину. Это пик Уфа. Высота 919,9 метров над уровнем моря. Вот такие дела. Бывает, знаешь, пенек, а он вот так как ковром накрыт вот этими опятами. Они навязывались на мном растут. Это мы идем к пику Уфа. Кстати, осталось сравнительно немного, примерно километр. В общем, что, мы добрались до указателя пик Уфа. Вот сейчас только вверх, вверх и вверх. Вот впереди нас скалистый курумник. Вот буквально осталось 100 метров в высоту. И все, мы на вершине. Пожелайте нам удачи. И до скорых встреч в Уфе. Пока-пока. Может, ты останешься видеовлог? Наташа в Москве.
Поднимается. Сейчас, подожди. Сейчас они. Ну, если она нормальная фотка, У меня охуенная. ну, тем более. Я хотела поправить, но не Вырежу и вырежу. Нормально, да? это лучше, чем то, что реальный вариант. Юль, чуть-чуть повернись, помаши. Понятно, здорово. Идем. О, вот так вот получить водолазы вот отсюда прям. На параплане. На аэроплане. Вот это у нас курумник. Поднимаемся по курумнику. Так, это у меня супер. Вот. Вот. Подниматься пока относительно легко. Цепляться удобно. Ничего практически не шевелится. Ой, подождите, у меня шнурок развязался. Конечки удобные. Блядь, аж тройную Подъём. косу завязался. Вот. Да, он гад. Сейчас у нас момент фотосессии идет. Не мешайте фотографу сконцентрироваться. Оль, кинь мне камень. Все. Побольше, поменьше. Все, закончили? Короче, назад, когда пойдем, ты пойдешь первый, я пойду за тобой, хорошо? Хорошо. Я первый Хорошо. спущусь. Да, вот на спуске. Я потому что мне за кем-то смотреть надо, чтобы кто... Уговорил. И там где надо смотреть, я же пойду. Ладно. Ладно. А, ты снял это, да? Почему это пояс? Ну что, все, мы завершились. Здесь сделали последнее фото. Отметились. Вот здесь очень красиво. Пик Уфа. Весь хребет Караташ видно прям как на ладони. Очень красиво. Кто-то сделал крышку на ладони, кто-то лизнул. Кто-то лизнул, да. Короче, фото не забываем. А мы идем дальше, не переключайтесь, будет и очень интересно. Сейчас у нас дорога в приют, горный приют Айгир. Там сейчас грязюка, ну, в ту сторону. И вы будете смотреть, как мы туда пробираемся. Короче, всем пока, я отключаюсь. В общем, что, как бы, смотрите, мы сейчас спускаемся вниз с Пикуха. Вот. Спускаемся к Курумнику. На, вот видим мы вот этот вот хребет Караташ, правда Курумник вот виден. Ощущение такое, как будто бы здесь, ну, офигеть, а какое расстояние мы прошли, ну, типа минимум 20 как будто. Вот. Ну, по факту здесь, так, 3,5 всего, 3,5 километра. Да. Яху! Девчонки, москвички, счастливые. До невыносимости счастливы. Приедут в Москву, раструбят на весь... Интернет. Да, если бы таких москвичей было много, которые... Вся Москва приедет. Сейчас. Они будут снимать дальше лежать. Да, они Да. скажут, как прикольно. Даже скажут тебе, я люблю горы, но типа вот так вот я не буду лазить. Ну, а комменты, лайки хотя бы поставят? Комменты, лайки, конечно, поставят. Да? Это единственное, что они сделают. Скажут, как Ну круто, ладно. вы такие ебанутые. Понятно. Ну ладно. И все. Для особо интересующихся. Вот это дорога с пика Уфа на станцию Айгир. Пройти нельзя. Обойти нельзя. Идти прямо, да. Вот, берите с собой непромокаемую обувь, и будет вам хорошо. Вон, или вот сапоги резиновые. Они очень будут комфортно, удобно в этом плане. И совершенно и ноги будут сухими. И особо не измазюкаетесь. Вот такие дела.
Мы на станции Агир. Тут у нас ну все, завершение. Мы веселые, довольные. Танцуем. Ждем нашу замечательную ласточку. Обнимаю. Вера и Нур зажигает. Оля, Наташа, Алина, Юля. В общем, поездка завершена успешно. Кайфанули, обалдели, было здорово. Поездка еще не закончилась. Не-не-не, у нас еще путь назад. Терпи, друг. Интрига. Досмотрите до конца и ставьте лайки, комментарии. Обязательно жирный комментарий. Да, подписывайтесь на мой канал тоже. Не забывай говорить об этом. На меня ты не сердись, на. Уходить не торопись, на. А, чуть-чуть не болит? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже с вами. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Рюкзак, вообще зовут меня. Я ни в чем не откажу. Юля! Множество историй, коль желаешь, расскажу. Коль желаешь, расскажу. Коль желаешь, расскажу. Это даже Роберт подтанцовывает. Я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Эй, множество историй, коль желаешь, расскажу. Коль желаешь, расскажу. Коль желаешь, расскажу. Я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Я ни в чем не откажу. Эй, множество историй, коль желаешь, расскажу. Как тебе поездка? Юль? Я в восторге. Да, как прошла поездка? Нормально. Нас даже не спрашивай. Наташа? У нас так все начинается. Подожди, не торопи события. Ты будешь ехать очень весело. Наш замечательный повар Алла. Волею неволей бегаем по морю, голыми пятками по небу. Стены, семафоры, серые заборы, все это мелочи пофигу. Мокрым поцелуем молнии рисуем и задыхаемся, как в бреду. Грозы, хулиганы, люди, тараканы, нам это пофигу, пофигу. Сегодня и ты после фильма «Кустурицы»
Шагаешь босиком по улице, и если никто не простудится, то все непременно сбудется, и ты словно мокрая курица. Шагаешь босиком по улице, и если никто не простудится, то все непременно. Целую неделю капают капели прямо по теме, не пофигу. И это тишина, мы сошли с ума. Может быть, мы курим сигареты только этим летом, без остановки и на бегу. Хлопаем по лужам, нам никто не нужен, нам это